По состоянию на сегодня у меня к вам один вопрос. Если нам все время продают глобальное потепление, то почему сейчас мир выглядит так, будто кто-то крутит ручку морозильника на максимум? Снег в Сахаре, морозы там, где обычно пальмы, Россия и США снова в режиме лопаты и выживания, и на этом фоне нам все равно так же говорят: да расслабься, все теплеет. Ну что, метеорологи нам врут или нас просто красиво укачивают словами? Давайте разберемся жестко по фактам и без розовой ваты. И да, я хочу, чтобы вы прямо в комментариях прямо сейчас написали, какая сейчас за окном погода и где вы находитесь. Снег, лед, дождь, плюс, минус. Погнали. Снег там, где его не должно быть. Начнем с картинки, которая ломает мозг. Сахара, Алжир, Айн-Сефра, песчаные дюны с белой пудрой сверху. Ни мем, ни фильтр, ни нейросеть балуются, а реальная съемка. Снег на краю пустыни фиксировали в середине января. И параллельно в пустынных регионах Саудовской Аравии тоже гуляют ролики, где горы и пустынные пейзажи белеют от снега, а температура падает ниже нуля. И вопрос в зал: что это? Климат сломался? Или это просто редкое, но возможное явление, которое раздули до уровня «началось глобальное похолодание»? США, бомбоциклон и мороз до Флориды. Теперь США. Там конец января выглядит так: мощные зимние штормы, лед, снег, отключение электричества, предупреждение на огромной территории, а следом еще и бомбоциклон. Это циклон, который очень быстро усиливается из-за резкого падения давления. У Национального управления океанологических и атмосферных исследований США прямо есть материалы, где спутники показывают, как эта махина шла через США и в конце января наделала очень много неприятных дел. НАСА также выкладывает визуализации по экстремальному холоду в конце января 2026 года с картинкой, которую смело можно ставить в видеоряд какого-нибудь научного фильма или же фильма про апокалипсис и природные катаклизмы. И еще момент. Это не одна плохая ночь. Национальное управление океанических и атмосферных исследований США в ключевых сообщениях пишет про риск очередного захода арктического воздуха во второй неделе февраля. Россия, снеговые завалы и зима вернулась за своим. Теперь Россия. Если смотреть на сводки по экстремальной погоде, один из самых ярких кейсов конца января – это Камчатка. Там реально были заносы и ситуации, когда город буквально откапывает. Но вот тут очень важное. В ленте еще гуляли супер драматичные ролики со снежными стенами между многоэтажками. И часть такого контента, естественно, оказалась сгенерирована искусственным интеллектом. То есть некоторые доказательства конца света – это не погода, а алгоритмы соцсетей, которые подсовывают нам фейки, потому что это раскачивает контент и набирает просмотры. Но в целом зима действительно лютует, морозы до минус 50, снежные заносы, Москва и регионы утопают в снегу. Кстати, про очередную надвигающуюся волну морозов я рассказывал вот в этом вот ролике, обложку вы увидели, там я также объяснил, при чем Гренландия в этом всем сценарии. И вот мы с вами подходим к главному, не к погоде, а к тому, как нам ее продают, где нас разводят в разговорах про потепление. Провокационный тезис нас ловит на подмене понятий. Погода – это то, что за окном и на этой неделе, прямо сейчас. Климат – это статистика за десятилетия. Когда нам показывают снег в пустыне, орут, ну все, потепление отменяется, это как увидеть один плохой день на бирже и заявить: экономика умерла навсегда. Красиво, эмоционально, а главное вирусно, но неверно по логике. Потому что по глобальным данным 2025 год был одним из самых теплых в истории наблюдений. Это подтверждают и служба по изменению климата, программы «Коперник», и Всемирная метеорологическая организация, и НАСА. То есть глобальное похолодание как общий тренд на планете прямо сейчас статистикой не подтверждается. И да, я знаю, что вы сейчас хотите написать в комментариях: мне плевать на вашу статистику, я мерзну. Понимаю. Тогда следующий вопрос. Почему тогда нас засыпает и морозит, если в среднем теплее? Ну а потому что в среднем теплее не означает везде одинаково тепло и всегда. Есть несколько механизмов, которые делают зиму жесткой даже на фоне общего потепления. Например, больше влаги в атмосфере, теплые океаны и более теплый воздух
часто означают больше влаги, а когда эта влага встречает холодный воздух, мы получаем снегопады, ледяной дождь и тот самый снег стеной. А также арктический воздух иногда прорывается далеко на юг. Это часто связывают с полярным вихрем. Полярный вихрь – это крупная циркуляция воздуха в верхних слоях атмосферы над Арктикой. Но важно, далеко не каждый холодный эпизод – это вихрь развалился. У Национального управления океанических атмосферных исследований США есть отдельные разборы, почему люди слишком часто все называют полярным вихрем и где тут ловушка понимания. А еще влияют локальные аномалии и непривычные зоны. Они получают удар сильнее. Юг США, где нет аномальной снегоуборки, получают 10-15 сантиметров снега и парализуются, потому что инфраструктура не готова. Об этом прямо пишут в новостях по текущему шторму. И вот тут как раз таки кроется самая неприятная мысль выпуска. Проблема не в том, что синоптики врут. Проблема в том, что мы ждем от природы простого сценария. Она играет в сложный. И кто же в этом виноват? Уж точно не природа, а наши с вами завышенные ожидания. Тест на зрителя. Нам врут или нас просто троллит погода? Давайте без дипломатии. У меня два вопроса к вам, и оба для комментариев. Вы реально верите, что нас ждет именно глобальное похолодание? Или вы скорее верите в то, что зима вернулась и будет больнее? Ну а второй, что выглядит честнее, официальные сводки и спутниковые данные, или же вирусные ролики, которые иногда оказываются произведением искусства искусственного интеллекта. Пишите коротко по-народному. Верю в похолодание или это качели и хаос. Итог, который нас бесит, но он работает. Да, прямо сейчас на карте мира много холода, много снега и необычных интересных кадров. Да, это выглядит как отмена потепления, но если поднимать данные по планете в целом, тренд по температуре остается вверх, а вот количество экстремальных эпизодов, резких перепадов и погодных сюрпризов – это то, что реально может ощущаться как новый нормальный тренд. И тут главный провокационный вывод выпуска. Врут нам не метеорологи, нам врут заголовки, и иногда нам врут нейроролики, а погода просто делает, что она хочет. Дальше будет жестче, чем любой бомбоциклон. Сначала выпуск про ультиматум и 24 часа на решение сверху, а снизу ролик о том, что сейчас происходит в Ормузском проливе, сценарий, от которого у многих будут вопросы. Выбирать, что ближе, и продолжаем там.